Здорово, ребятки. Ну что, решил на лайв включиться, так сказать, рассказать вам, что у нас тут происходит. Что у вас здесь происходит? Настройки. Видосиков давно не было на лайве. Думаю, вот пока есть 10-15 минут, отсниму. Поеду сегодня отдыхать на дачу, денек выходной. Там, может, на монтаже выпущу вам видос. Этот. В общем, что, движняк идет, стройка продолжается, все кипит, бурлит. Каждый день я здесь, что-то делаем постоянно, что-то снимаем. Видос основной готовится, уже есть 2 видоса отснятых, один отмонтажен, кое-что надо добить и запулить его. Думал на лайв, может быть на основной выпущу, но он такой простенький совсем, так сказать, подгон для тестя с тещей. Вот, вещь такая хорошая. В инсте я делал сторис как-то по поводу этой штуки, не буду говорить, но те, кто видели, они понимают, о чем идет речь. Вот. Ну, может быть, на основной скоро выпущу. Ну и второй видосик тоже мы отсняли. Я сейчас как раз расскажу, что было сделано за этот промежуток. Я думаю, там вы все сами поймете. В общем, смотрите, сейчас я занимаюсь полами. Это прям самое основное, что я хотел сделать. Полы, теплые полы, чтобы в мастерской, когда я работаю, чтобы меня нифига не напрягало, никакие постоянные дрова, грязь, пыль или там газ какой-нибудь, которым топился я иногда, когда был в прошлой мастерской, иногда пушку газовую запулял. Я себе хотел в нормальной мастерской, в своей новой, теплые полы, поэтому сейчас занимаемся полами. Что у нас сейчас на данный момент сделано? Сделана черновая стяжка. Здесь у меня вчера мы затянули вот эту часть. Вот эта часть позавчера затянута, уже все плотное, крепкое. 200-ю марку заказал, думаю, пускай будет, лишним не будет. Там переплата небольшая, хотя можно было и М100 запулить, и все было бы хорошо. Провел канализацию. Канализация у меня, получается, будет в этой части. Здесь у меня будет стоять умывальник, здесь будет стоять душ, здесь будет стоять унитаз. Здесь труба пойдет на 2-й этаж туда, на 2-й. Там будет он такой полужилой, можно сказать, жилой даже этаж. И там вот уже будет 2-й санузел. План какой вообще, чтобы вы понимали, для чего это все делается. Вот здесь вот я хочу поставить перегородку на всю длину, на всю ширину этого помещения, поставить перегородку и сделать 3, так сказать, помещения. В первом помещении будет находиться котел электрический, я буду электричеством топиться, поэтому все трубы теплого пола будут отсюда сходиться туда, отсюда сходиться все сюда же, будет висеть коллектор, насос, котел. И здесь у меня заведены, это будет еще в стене смонтировано, будет электрика. Может быть, щиток в другую сторону будет смотреть, но вот здесь вот будет стоять стена. Здесь есть пару закладных, это получается ПНД труба, 2 штуки у меня осталось после небольшого косяка. Вот, мы их сделали как закладные, в них мы закинем кабели, вон туда вот пойдут на улицу. И здесь же у меня заведен кабель. Это бронированный кабель 16 на 4 квадрата, алюмишка. Монтирую тут и думаю, что я говорю. 4 жилы по 16 миллиметров квадратных. Кабель алюминиевый, бронированный. Вот, так что 4 жилы, это будет у меня 380 здесь. Все это выходит вот здесь вот. Вот, выходит здесь и пойдет или на этот столб, или вот на этот столб. Я пока еще не знаю, проект пока что в плане. То есть дали разрешение, выделили мне на отопление 15 киловатт, на все остальные нужды там 4 или 5 киловатт. Короче, там около 20 киловатт у меня будет на мастерской. Приятно. Вот. Единственное, что осталось сделать проект и закинуть счетчик на столб. И уже дальше можно будет воевать. Если кто-то занимается в Витебске проектированием по электричеству, мне там пару телефончиков говорили, подгонит. Вот. Но мало ли вдруг кто связался и прям 100% уверен, что классные парни, ребята все делают хорошо, быстро и качественно в плане по работам. Потому что некоторые работы нельзя выполнять самим, поэтому нужно будет искать в любом случае организацию, которая сделает проект и сделает какие-то работы. Ну а по внутрянку я уже сам все разведу, это вообще не проблема. Дальше еще ждет меня канализация. Ну, канализацию выкупаю сам, я думаю, без проблем. Единственное, что надо с водой решить вопрос. У меня вот закинута сюда труба, тоже ПНД, 32-я труба. И надо будет здесь сделать у меня
выкопать колодец. У меня вот люк есть, он, вот люк, но мне не разрешили сюда подключиться. Здесь уже очень много точек разбора. Надо будет найти здесь, где труба, вкопать 2 кольца и вкопать эту трубу, которая выходит с дома вот сюда вот. Вот такой вот план. Я бы хотел бы это все сам реализовать, но опять же, здесь у меня проходит газовая труба, здесь у меня проходят какие-то сети, и мне кажется, что ни хрена мне никто не даст это сделать. У меня в проекте проект на водоснабжение и канализацию готов на руках, и там написано, что необходимо согласовывать с разными организациями для того, чтобы проводить работы. Поэтому мне, наверное, не дадут это все сделать самим. Вряд ли мне кто-то придет, поставит колышек, скажет, вот здесь труба, вот здесь это. Все остальное может делать сам. Естественно, врезку будет делать сам водоканал, но мне надо было бы, конечно, вкопать кольца и закопать трубу. И как-то смысл кому-то платить, когда мы можем сами взять боевые лопаты в руки и зафигачить эту траншею и пару колец вкопать, тем более метровые, не сильно большие, я думаю, без проблем. В общем, не знаю, как пока это решить вопрос. Нету времени даже сбегать в тот же водоканал и уточнить возможность, как это реализуется и какими силами. Ну ладно, с водой это отдельный вопрос. Я тоже хотел бы сразу разобраться с водой, потому что когда ты находишься в своей мастерской, ты хочешь быть всегда чистой, аккуратной, спокойно помыть руки и уйти чистым домой. А когда я работал на гараже, ну это нереально. То есть никогда нет воды, никогда нету чистой какой-то обстановки, ты вечно засаженный едешь домой, машина потом грязная, весь грязный. Короче, надо делать цивилизованную мастерскую, поэтому я электричество, отопление, вода, подвод воды, это все для меня очень важно. Хочется быть уже прям на уровне. Дальше, что у меня еще сделано? Поставлены окна. Окна готовы. Вставили все окна. Здесь, вон там окошки стоят. И стоят вон там. Лестница внизу. Еще и там у меня окна. Окна, кстати, в пол. С той стороны вот такие вот с фасада окошки. Ну, прикольно, смотрится классно. С той стороны, конечно, не так все красиво. Не хватает здесь вот какого-нибудь окна. Но я даже не знаю, можно ли прорезать по факту или это будет уже по нагрузке не так проходить. Потому что все-таки изначально не рассчитывалось, что будет столько окон. А сейчас я хотел бы больше туда закидать света дневного, потому что когда много света, это хорошо. Вот, ну пока не знаю, может быть там резанусь. Кстати, мы вниз наращивали блоки, потому что окна были задраны. Изначальное здание я хотел сделать, чтобы было с плоской крышей, и относительно всей высоты здания я хотел, чтобы окна были пропорциональны. Но в итоге, учитывая то, что двухскатка легла, у меня получилась такая ситуация, что вот эти вот части свеса крыши, они были бы видны, если бы я сделал бы очень-очень высокое окно. Поэтому зафигачили блоки. Ну, как бы крепление такое простенькое, но, блин, надежное. Там здоровая шпилька идет в армопояс, и блоки с выборкой в стенах лежат. Часть на стене, часть шпилькой. Короче, видос отснят. Я думаю, когда-нибудь мы его смонтируем и выложим. Покажем, как это все происходило. Теперь еще я жду двери. Двери мне парнишка должен подогнать. Так сказать, подписчик, он занимается изготовлением дверей. Двери не сильно подходят мне, потому что они будут промерзать. Получается, они сделаны чисто из металла. Я думаю, как-то обойти этот момент, потому что двери, в принципе, получатся по нормальной цене. Скидочку он мне сделает. Единственное, что это может быть не на постоянку, а на времянку. Может быть, годик-два постоят, потом что-нибудь и поменяем. Ну, а пока что, когда хочется сэкономить любую копеечку, думаешь, ладно, поставлю такие, заеду, обживемся здесь, потом уже, если что, подмахнем на другие. Поэтому двери уже тоже в работе, они вроде готовы, краску я тоже купил. Вадя, тот парнишка, который красит мне все порошком, заказал мне тот цвет, который я выбрал. Заказали грунт для дверей с цинком. Вот, поэтому двери должны снаружи стоять, не ржаветь, по идее. Останется еще один вопрос с вот этими дверьми. Тут, получается, я хочу сделать, я не помню, как называется они, по-моему, ролетные двери. То есть они складываются и уезжают вверх вон туда вот. Получается, опять же, проем я буду занижать, ну, изначально, как я и говорил, из-за того, что плоская крыша я хотел повыше, но теперь часть, вот она, немного свисает, ну и мне просто такие физически высокие ворота не нужны. Можно занизить будет хотя бы на блок, но я, наверное, даже, может быть, и на 2 занижу. Мне будет достаточно и 2,5 метра высоты. Пока что вообще остается вопрос открытый.
Я так в интернете посмотрел, сколько эти двери стоят. Там цена где-то 900, по-моему, долларов за дверь моего размера. У меня получается 3 метра шириной проем и 2,5 метра высотой. Ну, вот примерно где-то 850-900 долларов двери. Не дешевое удовольствие, но это механические. Если там какой-то электропривод, то это еще дороже будет. То есть там надо будет доплачивать, не знаю, 100-2, наверное, долларов, чтобы они были с кнопочки. Пока что не знаю, как это все потянуть, но стараемся. Вот 1, 2, 3 видоса запулим скоро. Немножко денежек прилетит. Будем опять дальше вкладывать все сюда, потому что все почастую разлетается. Этапы все дорогие. Одни полы только тянут, прилично денег. Получается, здесь же сейчас у меня еще надо будет десятку. Я хочу пеноплексом застелить этот экструдированный пенополистирол. Вот такой оранжевый пеноплекс, он ляжет здесь, там слой 10 сантиметров. Некоторые могут сказать, типа, пятерки хватит. Есть такие пацаны, которые говорили, типа, нормально. Блин, я посмотрел, не прокатит, вообще не прокатит. То есть в любом случае должна быть десятка. Иначе будет уходить часть тепла в землю, и будем просто топить улицу. А смысл это делать, смысл засаживать деньги на отопление земли, я не понимаю. Поэтому лучше один раз закинуть тот же пеноплекс на пол, и ты уже будешь уверен, что у тебя труба, которая будет греть, она будет уже греть твое помещение, а не будет греть улицу. Единственное, что еще по трубе, не знаю, как рассчитать это все. Надо с пацанами связываться. Там пару парней на меня выходили, которые сказали, что помогут подсчитать, если что. Ну, блин, я опять же все никак не могу времени выделить на это мероприятие. Ну, сейчас уже дошел до этапов, которые подразумевают укладку трубы, и поэтому надо считать. Не знаю, сколько уйдет трубы. По моим расчетам, метров 600. На 125 квадратов 600 метров, это, по-моему, идет 5 метров на 1 квадратный метр пола. 5 метров трубы на 1 квадратный метр пола. Вот это средняя такая характеристика для отопления, если все четко делается по правилам. Ну, конечно, надо еще учитывать утепление самого здания, чтобы получить нужную температуру. Ну, я снаружи буду утепляться, поэтому это на будущее. На будущее хочется уложить так, чтобы труба по ваттам грела правильно. Вот, так что пока вот такие вот у меня этапы. Не знаю, как дальше бороться. Будет уже сейчас плохая погода, а здесь есть один нюанс. Когда становится дождливо или просто какая-то пасмурная погода, здесь становится тепло. Какое нафиг тепло? Темно. Проблема в том, что я остался только у себя с камерой GoPro, вот эта экшн-камера, я сейчас на нее снимаю. Я ее брал как дополнительную камеру, когда некоторые моменты можно было снимать быстро, к примеру, когда не хочешь основную камеру доставать и там хочешь что-то подснять, или просто как в лайв-режиме, или просто в каких-то неудобных местах, вот брал для этого GoPro. А сейчас у меня она основная, потому что у меня моя камера сломалась, у нее вышел из строя слот карты памяти. Сама камера работает, но слот, все, ну, надо его менять, и все это делается в сервисном центре в Минске, надо заказывать, короче, там ремонт будет стоить пол моей камеры. Поэтому придется, наверное, выделять деньги на камеру, вот. Но пока что, друзья, не ругайтесь, если такое качество очень нехорошее. Знаете, что просто GoPro не справляется с темными участками, и она начинает мылить картинку, картинка становится такая скучноватая. Мне она вообще не нравится, потому что хорошие профессиональные камеры, они выдают нужную атмосферу, а вот те же экшн-камеры, они немножко для другого созданы, и одно то, что уже картинка не дает того ощущения нужного, к которому я привык, это меня уже просто коребит. Но потерпите, надо стройку немножко закончить, вкинуть сюда денег, вот, и потом уже собирать на основную. Может быть, как-нибудь проведу стрим, я уже давно хотел, но вообще не справляюсь, надо готовиться тоже к нему, а у меня нету времени и нету нормальной, опять же, камеры, чтобы поставить на вебку, поснимать. Как это все побороть? Ну, будем бороть, ладно, что делать, сам же ввязался, тем более уже много сделано, прям уже находиться здесь классно, комфортно. Я уже прям чувствую атмосферу такую мощную этого помещения. Тут, блин, можно такие классные проекты снимать, которые я много лет хотел сделать, которые вы меня просили, но у меня не получалось сделать, потому что просто не позволяет помещение. Вы когда вот смотрите на основном канале видосы, вам кажется, вот там у тебя нормальное такое помещение, более-менее просторное, но в моей камере в прошлой, в основной, в Соньке, у нее объектив 16 мм, он достаточно широкий,
и он дает вам ширину картинки. И вам кажется, что помещение объемное. На самом деле помещение очень маленькое, 15 квадратов, оно все заставлено. Там вообще просто по одной тропинке гоняешь вокруг стола, и поэтому сделать какой-то интересный проект там не получается. Просто вот делаешь то, что ты можешь уместить у себя на столе, но это не делай. Поэтому и я все силы в этом году отдал на эту мастерскую, все деньги сюда завалил. Даже вон машина, пока что еще катаюсь, спрашивали люди, пока что катаюсь. Тесть, тещи говорят, типа, все, ладно, все езди. Поэтому я уже порывался покупать, но пока что она в моих руках и могу ездить. Это уже радует, потому что даже на корч какой-нибудь пару тысяч долларов найти сейчас сложновато. Потому что одни даже полы обходятся больше, наверное, 3 косарей. Я так прикинул, 3000 долларов на полы улетит. Это просто труба, пеноплекс, стяжка. Это 3 штучки. Дай дорогу. А еще надо потом покрытие, а еще надо двери, еще надо ролет, еще надо утеплить немножко верхний этаж, чтобы не сильно промерзало, чтобы можно было здесь включить отопление. Плюс еще надо купить котел, коллекторы купить, вот, перегородки тут как-то собрать, чтобы можно было уже собирать ту же котельную, надо перегородки. Но это все мелочь. Надеюсь, к зиме сюда заеду. Несколько роликов выйдет до зимы на основном канале. Там, я стараюсь снимать основные этапы. Этап большой сделан, отснят, смонтажен, закинул на канал, посмотрели. Дальше следующий этап большой сделан, смонтажен, закинут. Вот. Поэтому не хочу размазывать, много снимать лишнего, пустого, и просмотры будут сильно проседать. Вот. И иногда так можно сделать, но в стройке надо все этапами показывать. Вот, а этапы сложные, большие, все делается своими руками, да еще и съемка, и монтаж, и вот это все делается буквально 4 руки. То есть Леха, оператор, который помогает мне снимать, он со мной сейчас начал и делать это вот все. Мы вместе на пару с ним делаем. Вовчик пока что у себя сидит на гараже, тачки варит. Но, надеюсь, когда уже сюда заеду, будем что-нибудь варить тут более серьезное. Возможно, 4-колесное. Посмотрим. Главное, что финансы позволяли. А тут еще будет куча видосов. Со временем сюда можно, я хочу сделать такую прям мастерскую, охрененно классную, чтобы она смотрелась стильно. Когда ты сидишь в гараже, как ни крути, сделать хорошую, приятную картинку в гараже невозможно. Там куча хлама, там везде неподготовленное помещение для чего там, как по мне, красивого, и все это смотрится так скудненько. Приходится везде выключать свет, ставить какой-то один источник света и работать под этим источником, чтобы вот окружение сильно не резало глаз. Вот это мне прям не нравится. Здесь я в планах, друзья, пока что в планах, может еще все поменяться, но я бы хотел бы здесь белые стены, абсолютно белые ровные стены, черный потолок матовый, скорее всего, все коммуникации по наружке пустятся, и все это задуется черной краской, чтобы потолок, так сказать, съел все вот эти вот коммуникации. Пол хотел бы сделать что-то под дерево, цвет дерева, то есть типа какой-то коричневый, возможно, плитка, скорее всего, будет плитка. Я почитал пополам, пока что 100% не определился, но исходя из практики, оставлять, к примеру, бетонные полы нехорошо. Почему? Потому что все масло, вся грязь, все это будет постоянно пропитываться и будут оставаться пятна. Я сначала думал взять просто готовую стяжку, шлифануть ее растворчиком. Раньше это когда стяжки мы делали в госорганизации, мы шлифовали. Можно было сделать прям идеальный пол бетонный. Но смотрится это все так себе, он серый, он все равно какими-то немножко пятнами. И когда в процессе эксплуатации будешь что-то сделать, что-то прольешь, выльешь, просто по-любому будут оставаться пятна. Может быть, что-то это можно чем-то пропитать, но бетонные полы как-то не хочется. Вариант плитка. Может быть, плитка кое-где может треснуть, когда будет что-то падать тяжелое. Но, друзья, я работал на торговом центре, я знаю, что такое замена плитки, я сам переложил за всю жизнь там просто десятки километров этой плитки, без проблем там через годик-другой, если что-то треснет, демонтировать и заменить на новую вообще не проблема. То есть какие-то части поломаются, к примеру, там, где рабочая зона, там упал какой-нибудь здоровый ключ, там тяжелый, треснула плитка,
вообще без проблем ее заменить можно. Поэтому я остановлюсь, скорее всего, на плиточных полах. Других покрытий я пока что не знаю. Вот, но плитку хотелось бы, опять же, не грессовскую, самую дешевую. Можно, конечно, грессовской застелить. Это выйдет там, ну, долларов 700, наверное, на это помещение. Надо было бы мне все-таки поискать что-то получше. Может быть, если у кого-то там есть такой объем плитки, где можно достать и что-то под деревяшку, было бы очень круто. Я бы купил бы у вас, может быть, у вас не пригодилось, и вы находитесь в Беларуси. Но такое вряд ли может быть, но мало ли вдруг. Пишите, я, может быть, тогда куплю. Но главное, чтобы цена за квадрат была не сильно космической, сюда это будет дорого. Одно дело, когда ты на санузел себе застилаешь плиткой, там, 15-20 квадратных метров, а другое дело, когда у тебя одни полы, только 125 метров. Короче, не знаю, посмотрим, что там будет по финансам, то и будем вкладывать уже в финишную отделку. Ну а так, в принципе, вот я вам все выложил, как оно есть, все рассказал. Иногда некоторые этапы я закидываю в инсту, поэтому заходите в инстаграм, подписывайтесь, я ссылочку в описании оставлю. Так что все, друзья, спасибо большое за просмотр. Если у вас есть что мне предложить для моей мастерской, обязательно обращайтесь. Сами видите, какие этапы прошли, какие этапы меня ждут. Те же ролетные двери, утеплители, там, отделка, какие-то отделочные материалы, там, не знаю, кабели, свет, там, розетки, все это надо будет, и все это надо будет где-то покупать. Поэтому, если кто-то чем-то занимается, может сделать скидочку, блин, это было бы круто. Все, друзья, пока.